заболевания, которые проявляются странным, неправильным образом. Например, кашель рефлекторный, кашель, возникающий при раздражении рефлексогенных зон вне дыхательных путей. Например, при заболеваниях желудка, при заболеваниях желчного пузыря, при заболеваниях печени. Например, при гастрите с высокой кислотностью кислота, поднимаясь по пищеводу, испаряясь из желудка, может повреждать голосовую щель, трахею, может повреждать нос, вызывая насморк, может вызывать появление налета на языке. И все эти изменения, никак между собой, казалось бы, не связанные, указывают на то, что проблема в одном – в желудке. А лечение помогает убрать причину, и тогда кашель исчезает.